Почтенный председатель, я напомню о человеке очень нам знакомом, о том, чьи шутки, повести смешные, ответы острые и замечания, столь едкие в их важности забавной, застольную беседу оживляли. И разгоняли мрак, который ныне, зараза гостья наша, насылает на самые блестящие умы. Тому 2 дня наш общий хохот славил его рассказы. Невозможно быть, чтоб мы в своем веселом пировании забыли Драксона, весельчака. Но он ушел уже в холодные подземные жилища. Хотя красноречивейший язык не умолкал еще во прахе гроба. Но много нас еще много живых, нас еще и, живых. Нам, и нам причины нет печалиться. Итак, я предлагаю выпить в его память с веселым звоном с рюмок, веселым звоном с, рюмок восклицанием, с восклицанием, как будто был он как жив. Будто был он жив. Его здесь кресла стоят пустые, будто ожидая. Он выбыл первый из круга нашего. Пускай в молчании мы выпьем в честь его. Да будет так. Твой голос, милая, выводит звуки родимых песен с диким совершенством. Спой, Мэри, нам уныло и протяжно, чтоб мы потом к веселью обратились безумнее, как тот, кто от земли был отлучен каким-нибудь видением. Было время, процветало в мире наша сторона. Воскресенье.
Благодарим, задумчивая Мэри. Благодарим за жалобную песню. В дни прежние чума такая ж видна, холмы и долы ваши посетила. И раздавались жалкие стенания по берегам потоков и ручьев, скользящих ныне весело и мирно сквозь дикий рай твоей земли родной. И мрачный год, в который пало столько отважных, добрых и прекрасных жертв, едва оставил память о себе в какой-нибудь простой пастушьей песне, унылой и приятной. Нет, ничто так не печалит нас среди веселий, как томный, сердцем повторенный звук. Но если б никогда я не певала, ни хижины родителей моих, они свою любили слушать мы. Самой себе я, кажется, внимаю, поющий у родимого порог. Мой голос слаще был в то время. Он был
гласом невинности. Не в моде теперь такие песни. Но все же есть еще простые души. Рады таять от женских слез и слепо верят им. Она уверена, что взор слезливый ее неотразим. А если б тоже о смехе думала своем, то верно все бы улыбалась. Вальсингам хвалил крикливых северных красавиц. Вот, она и расстоналась. Ненавижу волос шотландских эту желтизну. Послушайте, я слышу стук колес. Я думал, по языку судя, мужское сердце. Но так-то нежного слабей жестокой. И страх живет в душе страстьми томимой. Брось Мэри ей воды в лицо. Брось Мэри ей воды в лицо. Брось Мэри ей воды в лицо! Брось Мэри ей воды в лицо. Ей лучше. Сестра моей печали и позора. Приляг на грудь мою. Ужасный демон приснился мне. Весь черный, белоглазый. Он звал меня в свою телегу. В ней лежали мертвые и лепетали ужасную неведомую речь. Скажите мне, во сне ли это было, проехала ли телега? Скажите мне, во сне ли это было, проехала ли телега? Скажите мне, во сне ли это было, проехала ли телега?
Ну, Луиза, развеселись, хоть улица вся наша безмолвное убежище от смерти, приют перов ничем невозмутимых, но знаешь, эта черная телега имеет право всюду разъезжать. Мы пропускать ее должны. Послушай, ты, Вольсингам, для пресечения споров и следствий женских обмороков спой нам песню, вольную, живую песню, не грустью шотландской вдохновенную, а буйную, вахтическую песнь, рожденную за чашей кипящей. Такой не знаю, но спою вам гимн. Гимн в честь чумы. Я написал его прошедшей ночью. Как расстались мы. Мне странная нашла охота к рифма. Впервые в жизни. Слушайте ж меня. А хриплый голос мой приличен песне. Гимн в честь чумы. Послушаем его. Гимн в честь чумы. Браво, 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 браво! Когда могущая зима, как бодрый вождь ведет сама, на нас косматые дружины своих морозов и снегов. Навстречу ей трещат камины и весел зимний жар перов. Царица грозная чума теперь идет на нас сама и льстится жатвою богатой и к нам в окошко день и ночь стучит могильною лопатой, что делать нам и чем помочь. Как от проказницы зимы запремся, так же от чумы зажжем огни, нальем бокалы, утопим весело умы и заварив пиры да балы, восславим царствие чумы. Упоение в бою и бездны мрачной на краю, и в разъяренном океане средь грозных волн и бурной тьмы, и в аравийском урагане, и в дуновении чумы. Все-все, что гибелью грозит, сердце смертного таит неизъяснимы наслажденья, бессмертия может быть залог, и счастлив тот, кто средь волненья их обретать и ведать мог.
шаман. Над бесстрашной могилой тьма. Нас не смутит твое призвание, пока мы пеним, дружно мы. И девы розы бьем дыхание. Быть может, полное чумы. Безбожный пир, безбожные безумцы, вы пиршеством и песнями разврата ругаетесь над мрачной тишиной, повсюду смертью распространенной. Средь ужаса плачевных похорон, среди бледных лиц молюсь я на кладбище. А ваши ненавистные восторги смущают тишину гробов и землю над мертвыми телами потрясают. Когда бы стариков и жен моления не осветили б общей смертной ямы, подумать мог бы я, что нынче бесы погибший дух безбожника терзают и в тьму кромешную тащат со смехом. Мастерски об аде говорит. Ступай, иди, ступай своей дорогой. Проклинаю вас, святой кровью спасителя, распятого за нас. Предвидите пир чудовищный, когда желаете увидеть в небесах утраченных возлюбленных душ. Ступайте по своим домам. Дома у нас печальны. Юность любит радость. Ты ли это, Вальсингам? Ты ли самый тот, кто три тому недели на коленях труп матери, рыдая, обнимал и с воплем бился над ее могилой. Ты думаешь, она теперь не плачет? Не плачет горько в самых небесах, взирая на пирующего сына,
перу разврата слыша голос твой, поющий бешеные песни между мольбы святой и тяжких воздыханий. Ступай за мной. Ступай за мной. Зачем приходишь ты меня тревожить? Не могу, не должен я за тобой идти. Я здесь удержан отчаянием, воспоминанием страшным, сознанием беззакония моего и ужасом той мертвой пустоты, которую в моем дому встречаю, и новостью сих бешеных весельй, и благодатным ядом этой чаши, и ласками. Прости меня, Господь, погибшего, но милого создания. Тень матери не вызовет меня от селя. Поздно слышу голос твой, меня зовущий, признаю усилия меня спасти. Иди, иди же с миром. Но проклят будь, кто за тобой пойдет. Браво, браво! Вот трупой тебе! Пошел, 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 пошел! Матильды, чистый дух тебя зовет. Клянись же мне с поднятой к небесам, увядшей бледной рукой, оставить в гробу навек умолкнувшее имя. Матильды, чистый дух тебя зовет. О, если под очей ее бессмертных скрыть это зрелище. Меня когда-то она считала гордым, чистым, вольным и знала рай в объятиях моих. Где я, святое чадо света, вижу тебя я там, куда мой падший дух не досягнет уже. Он сумасшедший. Он влезет о жене похороненной. Пойдем. Пойдем! Отец мой, ради Бога, оставь меня! Пойдем! Пойдем!
спаси тебя, Господь. Прости, мой сын. Как от проказницы зимы запремся, так же от чумы зажжем огни, нальем бокалы, утопим весело умы и, заварив пиры до балы, восславим царствие чумы. Как от проказницы зимы запремся, так же от чумы зажжем огни, нальем бокалы.